Эти матчи изначально рассматриваются как тренировка. Действительно, все тренировки, которые мы проводим, мы стараемся перенести на игры. И сегодня было видно в первую очередь желание ребят работать на команду в обороне, в атаке. Наверное, сейчас на этом периоде это очень важно. Плюс есть результат, наверное, каждый игрок, выходя на поле, хочет выиграть. И я думаю, что выигрывали заслуженно, но сейчас ясно, что это не выходит на первое место любая команда, которая выходит играть против киевского «Динамо», они понимают, что они выходят играть против команды, которая играет в Лиге чемпионов и команды с именем. И вы видели по всем играм, был накал страстей, все старались, все отдавали 100%. И, наверное, для нас важны такие игры, потому что мы играем против команд, которые 100% сконцентрированы, которые отдают все на поле. И, конечно, на этом периоде для нас очень важны такие игры.